Всем доброе утро. Сегодня готовлю я яичницу. Яичница, взял 4 яйца, мне одному хватит. Нарезаю соломкой предварительно почищенную картошку, помыл ее, вот тонко-тонко вот так вот нарезал, мелко, можно сказать, соломкой, потому что главный ингредиент именно яйца, а картошка здесь у нас как вспомогательный элемент, как для придания вкуса. Вот сейчас я буду включать газовую плитку. Она включается просто, нажимаю. Так, заработала. Предварительно помыл сковороду, то есть как бы она уже давно лежит. Сковороду нагреваю. Опять наливаю немного растительного масла, буквально, чтобы оно закрыло дно. Некоторые меня ругают, что говорят, что это сильно много масла. Масла, наверное, совершенно чуть-чуть, но я предпочитаю немножко, чтобы было немного пожирнее. Так, яйца у нас быстро жарятся, поэтому в первую очередь мы кладем картошку. Почистил буквально 2 средней величины картошины, чуть больше куриного яйца. Разрезал очень мелко, положил на сковороду. Все, сейчас оно как бы будет доходить. Пусть она пока жарится. Так, огонь нормальный на плите. Следующим, что нужно дожариться картошку? Наверное, лука добавить, да, как раз у меня есть в холодильнике лук. Так, этот лук у меня остался со вчерашней готовки. Так, очищаем. Когда я чищу лук, всегда вспоминаю маму, которая говорила: не надо, зачем так много вдираешь. Но я не люблю вот это, когда остается зеленый, поэтому я предпочитаю убирать еще один слой. Но на данный момент не буду этого делать. Послушаю, вспомню наставление мамы, как она говорила: когда много убираешь, нагорал вот лук, конечно, не в том месте, конечно, экономия. Но, думаю, это правильное замечание. Не надо, как говорится, разбрасываться едой. Так что если есть возможность ее съесть, то лучше съесть. Не знаю, может быть, кому-то не нравится, как я режу лук. Вот, как умею, так умею. Так, все. Лук у меня нарезан. Кладем его на сковороду. Немного соли. Посолим немного ее. Так, где она? Так. Солю я всегда примерно на глазок. И никогда не пересаливаю. Не бывает такого. В принципе, и все. Остается у нас чуть-чуть, буквально 1 минутку она сейчас пожарится. И следующим этапом у нас будет яйца. Яйца уже предварительно помыл губкой для мытья посуды. Знаете, почему это я делаю?
тут очень много, наверное, бактерий, да, то есть на яйцах очень часто бывают остатки экскрементов куриных и так далее. Ну, то есть, наверное, кишмя кишит бактериями, поэтому надо его помыть, я думаю, считаю. Это не советское время, когда все люди все делают на совесть, поэтому лучше себя обезопасить в нынешнее время и, если не полениться, помыть яйца. Ну, то есть, желательно даже с мыльным раствором. Ну, мыло я не стал, что совсем уж просто помыл. Все же они чистенькие. А сейчас будем их опускать в сковороду. Буквально одну за другой. Так как картошка была очень мелко порезана, она прожарится очень быстро, буквально в течение 1 минуты. Поэтому сейчас спокойно можно бросать туда яйца. Яйца хорошего качества, такого насыщенного желтого цвета, почти оранжевые. Ну и еще посолим. Ну вот они сейчас будут доходить. Я предпочитаю глазунью. Вот одно, правда, немножко разбилось, но ничего страшного в этом нету. Поэтому пусть доходит. Можно было бы сейчас закрыть крышкой, но я не буду этого делать. Это же все-таки как-никак яичница. Пусть она доходит сама. Тем более на газовой плите это делается очень все это быстро. Переворачивать я не буду. Просто прикрою крышку. Когда выключу, сейчас я буквально через полминутки выключу. Все, вот огонь идет. Все, выключаю. Выключил, закрываю крышкой. Ну все, и она сейчас дойдет. Ну вот, все разложил, нарезал грудиночки, хлеба, сыр приготовил, вот там сладости, заварил чай, сейчас сыржим газа, буквально несколько капель брызнуть надо свежезаваренного чая, черного, без молока, без сахара, и приступлю к трапезе.